Как давно ты ходишь в штаб? Это где-то уже 4-й раз, как я сюда прихожу. Что тебе здесь больше всего нравится? Вообще я приехал в Москву, когда первый раз. Как-то было тяжело приобщиться к обществу. А здесь люди, они все свои. Здесь татарская атмосфера, которая, как у меня дома. Вот ты вот буквально поднимаешься на 8-й этаж, тут уже вот пахнет вот этой вот татарской культурой, которой так порой не хватает в обычные будни. А меня зовут Аделина. Аделина, приятно познакомиться. Ты давно ходишь в штаб? Я сегодня первый раз. Сегодня первый. Так круто. Откуда ты узнала про штаб? Подруга рассказала. Она здесь у тебя? Да. Что тебе здесь больше всего нравится? Наверное, то, что здесь представлены представители разных этнических общностей татар. Получается, у нас в России этнических общностей 11 штук. И можно встретить представителя вот каждой тут. У тебя такой чисто расследовательский интерес. Какие здесь вообще есть татары? Да? Да. Как ты вообще попал к нам в штаб? В 2020 году я принял решение купить билет, без возвратного билета с Уфы сюда в Москву. То есть, да, без обратного билета после Нового года просто взял, там в кармане было совсем немного денег, и вот я переехал таким образом в Москву. Спасибо моей матери, которая активно в соцсетях сидит, там в Инстаграме где-то что-то шарит, и она говорит: смотри, вот Улым, говорит, Манабарды, штаб татар, вот добавься туда, обязательно запишись, вот там все татары собираются. То есть это вот благодаря маме моей, потому что я бы сам знать не знал. Возможно, кто-нибудь когда-нибудь мне бы сюда, конечно, привел, надеюсь. Но вот так получилось, что мне мама прислала, я добавился сразу к Гульнаре. Я говорю: так и так, я пою, там играю на баяне. О, ты нам нужен, все, приходи. И вот с тех пор, с 2020 года, я как бы посещаю штаб татар, когда предоставляется у меня возможность, да, когда я не занят. Влад, что ты знаешь про наш штаб? Я знаю про этот штаб достаточно много, я хожу уже сюда более 3 лет. И штаб — это такая точка притяжения, которая объединяет татар и башкир из всей России, даже не только России, в Москве, помогает социализироваться. На своем опыте знаю, когда был на первом курсе, было тоскливо по родине, и штаб помогал адаптироваться в Москве, находить друзей, знакомых, которые помогают в трудоустройстве, в советах, как устроиться на работу. Это сейчас для меня актуально. Штаб — такая точка сбора помощи татарстанцам и башкортостанцам Москвы. А сам откуда ты родом? Я родом из Лениногорска, это такой маленький город в Татарстане, о нем мало кто знает, но все же это нефтяной город, который связан с Татнефтью, и для меня это очень важно, для меня это родной край. И как только приезжаю в него, сразу нахлынут воспоминания. Он не так сильно погружен в татарскую культуру, как, например, Казань, но все же там есть свой колорит. Что тебе больше всего нравится у нас в штабе? В штабе мне нравится. Давайте опустим момент с кухней. Кухня здесь самая прекрасная. И кроме кухни, что здесь нравится и завлекает в первые же дни, это картина. Ты находишься здесь как будто в музее, ищешь какую-то концепцию общую. И что я здесь нашел за это время, это тут очень много груш, картин груш. Надеюсь, вы покажете их потом. Вот это мне больше всего нравится здесь. Кто тебе рассказал про штаб? У меня сюда ходил в свои студенческие года мой брат старший, вот, и сейчас он тоже ходит на татарские различные тусовки, так скажем, вот, ходит только уже, не студенческие, вот. Что тебе больше всего здесь нравится? Мне здесь нравится, что здесь можно познакомиться с людьми, вот, завести интересные знакомства. Здесь я очень многих ребят встретила, с которыми общаюсь по сей день, и мы поддерживаем связь, иногда даже на ежедневной основе. Вот, мне это нравится. Так как часто ты ходишь в штаб? Каждую неделю. Каждую неделю? А каждую неделю уже 4-й раз. Потому что тут классно, замечательные люди, я тут отдыхаю. Балдеж. У нас тут больше всего хвалят именно еду. Говорят, в первую очередь, я люблю здесь кушать. Ты любишь здесь кушать? Могу согласиться, да, очень вкусная еда. Особенно чай. Сколько контактов у тебя добавилось после того, как ты попал в штаб? Несколько точно попало контактов, да. Как тебе штаб и порекомендуешь ли ты это место своим друзьям? Кого здесь еще нет? Я очень люблю штаб, потому что здесь я чувствую себя как дома. Вот. Это прям такое место силы в Москве. Да, я порекомендую обязательно друзьям. Я говорю даже своим друзьям, которые никак не связаны с татарской культурой, я всегда говорю в этом месте, вот, приглашаю. Они пока что стесняются, но если что, надеюсь, что они придут. Ты приходишь к нам сюда с баяном и поешь песни. Это, получается, твое хобби, твоя отдушина.
Я бы сказал, что это не совсем хобби, это вторая моя работа, потому что музыка я не могу отделить и просто называть это хобби, потому что, ну, как минимум, у меня есть, так же, как и у всех известных артистов, мои треки личного сочинения, личного исполнения есть на всех площадках. Потому что я себя позиционирую как артист. Я веду Инстаграм именно как артист, ну, чтобы привлекать аудиторию. То есть мне это интересно. Я пишу музыку как себе, так и другим артистам. Если что, обращайтесь, кстати. Со штаба ко мне периодически, кстати, обращаются люди, которым я пишу тоже песни. Поэтому welcome, как говорится. Рахимитигас. Расскажите, пожалуйста, немного о себе. Предприниматель, инвестор и основатель бизнес-сообщества «Сильные люди» и совладелец бизнес-клуба РНС. Как вам вообще наша аудитория? Как наши люди? Как реакция? Ну, сегодня аудитория была активная, задавали вопросы, спрашивали, активно участвовали в лекции. Ну, думаю, с пользой провели. А вы будете еще у нас читать лекции? Если позовут, штабу татар не откажу. Да. Конечно. Здорово. А откуда вообще узнали про штаб татар? От Гульнара. Вот, ну, Гульнара, который здесь. Эдуард, ты часто ходишь к нам в штаб? Ну, если приглашают, хожу, ну, достаточно часто. То есть вас только по приглашению можно, сами вы сюда не придете? Я в гости не навязываюсь. Ты татарин? Я татарин, но я тактичный татарин. Интересно, хорошо. А ты на татарском разговариваешь? Ну, хотелось бы лучше знать его, но более или менее разговариваю. А расскажи нам про свои карьерные перспективы. Кем ты будешь, когда вырастешь? Сейчас я преподаю в Московском университете на юридическом факультете. Одна из линий моей карьерной, скажем, такой перспективы, это, наверное, рост в качестве преподавателя. Там, ну, не знаю, до профессора я доживу или не доживу, сведут ли меня с ума студенты или нет. Ну, как бы хотелось бы в целом развиваться и в этом направлении, ну, еще и параллельно себя развивать в таком, скажем, педагогическом ключе, поскольку я еще больше люблю работать с детьми, наверное, нежели со взрослыми. Поэтому в этом направлении я хотел бы свой проект собственный реализовать. Ну, надеюсь, получится. Как давно ты ходишь к нам в штаб? Я про штаб слышал несколько лет подряд, но я в штабе 3-й раз сегодня. Откуда ты узнал вообще про штаб? Может, тебя кто-то сюда привел или ты наткнулся на ролик? У меня есть очень хорошая знакомая Дания. Вот если она меня увидит потом на Ютубе, Дания, привет. Это девушка из Уфы. Она мне скинула ссылку на штаб татар. Я добавился, штаб татар Москвы и все. Меня зовут Милена. Милена, приятно познакомиться. Как давно ты ходишь к нам в штаб? Я здесь 2-й раз. Мне нравится здесь то, что у нас объединяется тут культура наша, язык. И я в Москве живу уже 5 лет. И я, естественно, скучаю по родному языку и по родной такой атмосфере, по домашней еде. И, конечно, мне тут уже все нравится. 2-й раз уже вот прихожу, чтобы ощутиться снова в этой атмосфере. Как ты попала в этот штаб? У меня брат Марсель. Возможно, все его здесь знают. Он играет на баяне и поет здесь постоянно. Я не пожалела, что пришла 2 недели назад 1-й раз. Сегодня уже 2-й. Привет, меня зовут Алиса. Я из Ижевска. Учусь сейчас на 1-м курсе РНИМУ имени Пирогова на педиатрическом факультете. Ты можешь описать штаб в 3 словах? Здесь очень домашняя обстановка, на самом деле. Я пришла, и у меня не было там каких-то рамок, не было... Я себя никого не строила. То есть ты чувствуешь себя здесь уютно? И абсолютно здесь какие-то родные люди, которые прям сразу к себе располагают. Прям чувствуется что-то такое свое, родное, кусочек татарского. Как будто бы на самом деле в какой-то большой вот семье, где больше 100 человек. Я была в воскресенье здесь на Молодежном. Веришь ли ты в то, что в штабе можно действительно найти настоящих друзей? Настоящих друзей, конечно. Я не знаю, в первую очередь я, наверное, сюда пришла ради того, чтобы найти вот поистине надежных, хороших друзей. Потому что я приехала в Москву, у меня абсолютно здесь никого не было. И сейчас я понимаю, что очень много людей, в основном это те, кто из штаба. И я надеюсь, что мой список будет пополняться и пополняться. Что тебе больше всего нравится в штабе? Ну, во-первых, это возможность, находясь в Москве, разговаривать на родном языке, да, почитать традиции, да, нашего народа,
собираться вот так за одним столом. Это первый момент. Второй момент. Я бы назвал штаб татар неким нетворкингом, выражаясь английским языком, потому что здесь абсолютно разного калибра люди, абсолютно разных профессий, должностей там и так далее. И поэтому здесь можно деловые связи, скажем так, приобрести. В-третьих, это возможность найти пару тем, кто одиноки. И это круто. Вот три составляющих, вот мне нравится вот в этой тусовке, будем так говорить, выражаясь там языком артистов, да, молодых. В целом, большую миссию выполняет штаб, чтобы поддерживать культуру, чтобы язык не умирал и все составляющие нашего народа. Вот это живет. Спасибо тебе большое за то, что ты у нас в штабе активист. Вот он часто сюда, на самом деле, приходит петь, и других ребят завлекает этим. Мы тебе очень благодарны. Yeah.